Помогай ему. Встречай. Конечно, правильно, правильно. Пробуй, пробуй, пробуй. 5 минут ни одного удара.
Лезь, обыгрывай, лезь! Хорош, лезь! Что на спине? Стоп, спокойно, спокойно, дышь. Давай, Радус, иначе я прямо на тебя даю ночью. Здорово, иди! Давай! Влад, смена! Все нормально? И вообще не ударил, он тоже Молодец, Григорьев! Еще! Да! Да! Вперед! Че, красава. Не хочет посильнее. Обыгрывай тогда! Хорош, лезь, лезь! Еще! Хорош! Хорош! Иди, Родион, иди, разворачивайся! Паша! Повезло. Сань, Гарри! Иди! Я вообще ничего не думаю перед матчем. Ну, хорошо. Да ладно. Ты лучше. Один! Бей! Да, исполняй! Не- Подбор! Говорили же, он прыгай. Проще ногу, да! Матвей, ниже! Елисей, не останавливайся! Хорош! Садись, Олег! Аккуратно, Олег! Куда ты? Янус, попробуй так же, как я сыграл. Конечно, вот этот волчьек его вообще жестко. Красава. Это просто красава. Все. Давайте сейчас надо еще забить. Это команда... Вот, блин, мы с такими тоже уже играли, они легкие, но мы их проиграли. Самое главное, нам самое главное было забить. Нам самое главное было забить. Успокойся, старик, дыши, спокойно. Владик, помолчи, пожалуйста. Отбор! Никита! Да! Я просто боже мой, красава. А? Красава. Я почти все Отдавай, мяч! Слева. Правильно. Поехали.
борьбы. Выткни мяч. Вот. Да, все правильно, прием. Отбор. Просторять? Нет, тебе нет. Ему не туда, он передачу просит. Он передачу не за спину, просит сюда, в левую ногу. Потому же защиту, Дэн! Вперед! Я не устала, там было... Я не устала, что там... Я не устала. Один! Вперед, дай ему вперед! Отдавай! Контроль, спокойно! Я чувствую, что... Да-да-да, Григорий, иди к Родиону, Родя, сзади! Я за тебя Там выход, надо выйти оттуда, а не стоять, смотреть! Левский! Стой, Левский, стой, стой, стой! Он будет обыгрывать, стой, страхуй его! Один! Артем, догоняй! Догоняй, Артем! Игрок еще! Илюха! Один, Сева! Сева! Ближе!
Илюш, брось себе мяч. Иди! Ближе иди! Нет подпора, все. Илюх, сыграйте эту стенку, дай ему обратно, да и все. Подбор! Иди, иди, Илья! Не давай ей шанс. Денис! Смена, Денис! Денис! Смена! Вдвоем здесь, стоп! Хорош, иди! Назад бежим! Не пали, да, Сева, молодец! Наш, бери! Артем, смена! Иди вниз, Олег, хуже резко! Очень поставь, Петров, от него! Илья, смена! Повторяйте, смена! Елисей. Илюх, Сева, вместо него, Сева! Там, там! Молодцы!
Да, один! Здорово, Родион! Спокойно, один! Под него! Нет, в этой игре... Помогай ему! Артём, забегай! Что такое, пацаны? Ну ты просто... Вперед, идем спокойно, концовка идет. Олег, уже! Садись, Платон. Один. Спокойно иди! Один. Еще повторять. Да, здорово, Родя. Ну, дай жестче ему. Отбей до конца. Обыгрывай.
Еще в него! Еще! Все, сели! Он один судья. Молодец, Григорьев, молодец! Артем, сразу ему помогай! Веди мяч сюда так. Ну не надо, нельзя в него попадать. Иди, Платон! Да. Убрался уже. В него, Платон! В него, выход! Аккуратно. Первый Дэн. Хорош подбор, Плата. Иди в него! Здорово! Играй, играй. Вот, спокойно. Иди, лезь! Еще! Спокойно, Дэн. Быстрее к мячу. Быстрее, да, за линию все. Дэн, садись. Принимай. Здорово, Ник, иди. Подбор. Не пали, я тебя прошу. Разгоняй! Иди! Угол! Да дальний угол, почему ближний-то? Здорово, мощь! На угол, там мощь уже подбирай, вперед надо открыться. И все в него! В него! В него! Не подбирайся! Надежно! Здорово! Вали! Вот они момент. Че, решай сам, он там не бьет. Решай сам момент. Влад уже, Платон уже. Подбор. Подбор, Наумов! Вот идет, смотрит. Его, Дэн, ближе. Его! Его, Ник! Играй головой. Обыгрывай, Ник! Еще, Ник, обыгрывай! Вперед! Арабка, ты кто? Игрок! Здорово! Наумов, ты будешь играть или нет, а? Просто! Все правильно, иди! Загради! Наумов, смена! Сева! Ник, смена! Алексей. Да понятно, всё нормально.
Беги, Артем! Здорово, Паша! Сева, повернись! Слушай, ты! Ничего, ничего, молодец, Матвей, молодец! Нам бы от добивания повторять. В него, аккуратно, без фола! В него! В него! Просто! Вот, смена! Слушай, ты! Здорово, Илюх! Думаем, думаем! Все! Все хорошо? Да, давай, пробуй, пробуй! Стоп! Стоп! Да, уже! Первый мяч! Олег Григорьев уже! Вставляй! Иди, Сева, иди! Цепляйся, сам делай! Иди, цепляйся, помогай! Цепляйся и помогай, иди, значит! 3 метра! Отдыхаем, стоим! Игрок, внимательно, разобрали каждый! Да играть с ним! Григорий, пуши! Иди! Игрок! Изгоняй! Выход! Один! Выигрывай давай! Еще! Беги, беги! Сел! Я провал уже, им надо помогать! Да, здорово, цепляйся! Иди! Матвей, сзади! Ага.
ногах, Матвей, помогай! Игрок, Родя! Иди! Матвей! Где? Еще! Давай, Маркон! Садись, Чиев! Спокойно, Паша, выход! Первый, принимай! Иди! Спускай! Здорово, один, давай! Илюха! Иди, Сева, иди! Ревский, ты нельзя давать стукаться мячу! Олег, вперед! Играй! Уже, Ревский, уже, Григорий! Здорово! Сзади, Ревский! Внимание! Да, правильно, Грецкий, иди еще в середину уже. Вот между ним и ворот. Сгоняй! Лезь! Ник, не торопись! Давай. Артем, смена! Саню ниже, ответь. Елисей, смена! Елисей! Матвей, помогай в серединке, Матвей! Игроки! Ребята, разберитесь, пожалуйста, сразу! Скажите друг другу, кто с кем!
Игра в него! Ставь мяч, Григорий. Лучше резко. Иди, иди! Ближе, резкий, ближе, ближе! Да, Сева, здорово, еще жестче ставь ногу! Уже, Григорий! Дальше тебя он не видит! Внимание все! Один. Саня, Гарри, смена. Сева. Ниже, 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 сели. Уже, уже, Григорий! Кидай, да, кидай, кидай, молодец! Внимание, игроки!
ногах, на ногах! На ногах, Наума! Выход! Ротик, аккуратно, Ротик! Уже, да! Не пали! Олег, смело! Матвей! Смена! Наум, иди в середину пока. Томаут далекий, иди в середину. Иди. Первый мяч, ребята, концовка, внимательно! Игроки! Пацаны, внимание! Котя! Уши тяни! Здорово, на мяч иди! Молодец, Дэн, здорово! Иди! Дэн! Сюда! И!